Олександра Васіна, стиліста, прийшла до нас, аби просвітити нас про вечірні наряди. Доброго ранку доброго ранку. Спілкувалися, спілкувалися ми про те, що є в принципі чоловічі, є жіночі вечірні наряди. Ну і ті, і ті можуть як прикрасити людину, якщо добре підібрані, так і Або зіпсувати да, Так, зіпсувати вигляд зовнішньої людини, якщо підібрані неправильно. Да. Я ты все ж таки с почного стоку. Да, для того чтобы костюм все-таки украсил нарядные, надо э, заранее озадачиться этим, хотя бы недели за три, и начинать за три недели как бы подыскивать себе э, наряд. Девушке mm -hmm. обязательно, чтобы у нее была прическа и макияж, когда она идет покупать платье там или костюм, или еще какой-то нарядный, mm -hmm. нарядный вечерний наряд. Вот а молодому человеку надо. <laughs> Без прически и макияжа Но <laughs> тоже озадачиться как бы заранее О том, чтобы у него <laughs> костюм был работы. вовремя да, Чтобы не получилось так, что купил в последний день Одел, что было, потом ну, зажигал. куда-то подальше. Хули, ну, мы купуем, мы, наверное, ну, да, когда приперла, да, но так. это неправильно. Если мы хотим, чтобы костюм как бы сидел, uh -huh. надо как бы задать что-то заранее, хотя бы 2-3 недели, чтобы у вас было, чтобы вы его спокойно подобрали, чтобы были полностью уверены, чтобы намерились, сколько сколько вам хочется. Очень рекомендую использовать фотоаппарат в примерочной, то есть тогда будет легче выбрать и как бы посмотреть на себя немножко со стороны, да. то есть идет, не идет. На фотографиях всегда проще сравнить, то есть в этом не лучше, в этом не хуже. Молодых людей это тоже касается. Надо знать свои сильные стороны, то есть надо задачиться, как я выгляжу со стороны, что во мне хорошего, потому что обычно все мы знаем, что во мне не так, что мне не да. нравится, а вот а что хорошего, забываем. как бы сразу вот раз, это. и тишина, и никто ничего сказать не может. Вот что у вас? Фигуре хорошего, во внешности что хорошего. В монокрасивого будущего. Очень-то вага, потроя. Очень в монокрасиве. <свят> а в мужчине в костюме очень важно, чтобы весь костюм подводил взгляд именно к лицу. Mm -hmm. А я як, яким чином? То есть это какие-то акценты возле лица. То есть это красивый галстук, это. Э колер, мы Да, колер доступ. Да, цвет костюма и так далее может перекликаться с глазами, и опять же это будет внимание на лицо. То есть у мужчин очень важно, чтобы костюм привлек внимание именно к лицу. А um, у девушек как бы не только к лицу может привлекать так. костюм внимание. Мы берем да. всем. Там залежно от <laughs> <від> того, <laughs> как цель ставит женщина. Совершенно, перешло. совершенно верно. А То есть? Ну, а ей... Как цель? Хочет выглядеть хорошо, быть ну, впевненной. хочешь хоче, припустим, чтобы сегодня сделали больше а, комплиментов в талии. Значит, до талии. Если бы больше комплиментов Та, там очам до очей така з пісня, да, із такою у нього такі глаза большої. Да. Слухайте, ну для того добре підкреслювати, має обличчя, да? тобто робити акцент на обличчю чоловіка. А які ну такі основні правила, як треба вибрати костюм, як зрозуміти, що він правильно на тобі сидить? смотрите, во-первых, надо озадачиться тем, что вы должны понимать, куда вы идете. То ли это день рождения торжественное в ресторане, то ли это корпоратив, то ли это празднование Нового года совершенно с незнакомыми людьми. То есть вы должны понимать, кто будет там, сколько людей будет, какой есть дресс-код, для мужчины это очень важно, да. То есть, если есть дресс-код, тогда он сразу вас как бы загоняет в определенные рамки, в которых вы и двигаетесь. То есть то ли это могут быть просто брюки с тонкой рубашкой, да? то ли все-таки это должен быть смокинг, то ли это может быть костюм. Это зависит от дресс-кода. Потому что если мы не соблюдаем это, очень легко попасть в просад, как известная героиня, которая пришла в костюме зайчика на вечеринку, в которой все были совершенно так. одеты и чувствовала себя очень неловко и не неприятно. То есть, вот такой ситуации. Да надо избегать. Но это можно легко сделать, если заранее узнать, что там будет, какой дресс-код и какие правила там могут быть. Угу. А что для... обычно одевают на такие мероприятия? Так, а для девчины. Очень проще треба... ну, а давай. давай, давай. Байте з чотиком продовжимося. Ну, зараз добрий, перейдемо хатрович. до дітей. <рес> У мене вже увагу на себе, хочу притянути мою увагу. А, що цікаво? Ну припустимо, там брюки, а, сорочка і а, піджак. А, от почнемо з піджака. Які правила, от я дивлюся піджак. Ну ніби сидить, а може й не сидить. От щось не може зрозуміти які правила, де як він має правильно сидіти для того, аби а, зрозуміти точно, що а, ну він підходить тобі. Яка там довжина рукава повинна бути? Чи він повинен якось облягати тут? В а... чисматриці завість під фігури дожен вас облягати чи не довжен. Якщо uh -huh. у вас правильна фігура з основанням вверх, мужская, то совершенно спокойно ви ся можете позволити. облягаючий піджак. Опять же, дресс-код позволяет, он не позволяет, облегающий пиджак. И тогда меряете, если ничего не морщинит, если плечи на месте, если ворот на месте, если рукав у вас на месте, и вы не выглядите, как в фильме, да, герой «Любовь и голуби», когда mm -hmm. молодого человека насильно состаривали и прятали спортивную фигуру в мешковатый костюм, ну тогда все в порядке. Uh -huh. uh, якщо у вас, uh, припустимо, ну тобто uh, не не ідеальна фігура, така Прямий силует. Прямий как би бы, ровної лінії делають фігуру более спортивний, более графічний і более как би бы, Зрозуміло, тобто, якщо відповідно у вас не такі широкі плечі, то треба робити акцент, да. да, акцент на тому, щоб здавалося а, плеч. Угу. Да, у мужчин завжди дивляться не тільки на глаза, але що й на лінію плеч. <реш> да, а, яка повинна бути довжина оптимальна а, рукава? Піджика? У вас сорочка довшана на два см із під. Жека? 2 см. Рукава торчать. Зрозуміло. Тобто Він не має бути сильно длинний, він не має бути сильно короткий, а саме вот 2 см до сорочки у вас має бути. Ну, Майя, я даю тобі кілька, кілька хвилин, а потім в мене ще є питання. Вот расскажите, будь ласка, как э, девчине в педебраты вечерний наряд? Да, девушка должна идти с прической, с макияжем, да, вот это все, не должен вот... быть просто вот как бы так, как проснулась, так и пошла. А, обязательно, да, хватает, если меряется так. вечерний наряд, он должен мериться на каблуке. Угу. Потому что вы, не сделав макияж, не сделав какую-то прическу, да, можете отвлекаться на то, что ой, какая-то бледненькая, как-то и не выспалась, угу. и так, у меня ноги какие-то не такие, что-то мне не нравится, и пропустить очень хороший вариант, если вы будете накрашенная, уложенная, померяете с красивыми туфельками на каблуке, вы посмотрите и поймете, что да, вот это вот мое. Вот угу. фотографии вам в этом помогут. А, а как убрать сукню? Ну, колер там, не знаю, форму а, значит, тому вечерние видимо. цвета, они сочные, насыщенные, угу. черные, да, очень красивый да, цвет. Да, черные <laughs> Да, если отлично. как бы внешность не позволяет, то вечерние... Ну, вечерний праздник, он позволяет mm -hmm. сделать яркий макияж, поэтому фактически все цветотипы могут себе позволить черным вечером mm -hmm. ну, просто очень четко проконтролировать яркий макияж, чтобы, чтобы лицо не терялось. То есть это может быть яркая помада, mm -hmm. яркие глаза, и как бы будет очень красиво. А, а до значит, смотрите, опять же тут дресс-код у нас есть, так. да, если ну, все приходят кактейл, точно навтянешь. Вдягнешь? ну если это студенческая вечеринка, то uh -huh. все должно быть уместно, да. если студенческая вечеринка, почему бы нет, может быть и эпатаж, может быть uh -huh. и какие-то провокационные вещи, да, или какая-то тематическая вечеринка. но если это корпоратив, то наверное это даже не коктейльное платье, а вечернее платье в пол, uh -huh. потому uh -huh. что вечерняя uh -huh. в подлогу моей будет. Да. Ну, якщо это в вечерний, район буде залежать від заходу, який, да. від... Ну, да, якщо, якщо да. суто вечірня сукня, то в сукня, сукня. Ну, О, наскільки я знаю, да. що це тільки в підлогу да. сукня. А ви казали про тканину. Почали ткані, ткані должны быть дорогие, то есть это должны mm -hmm. быть праздничные ткани, это может быть шелк, это может быть атлас, это может быть очень популярно сейчас бархат, mm -hmm. в сочных темних цветах. Это смотрится очень красиво, очень нарядно. А, для чего еще вот эти вот 2-3 недели? Чтобы бы вы не привыкнув постоянно одевать нарядную одежду, чтобы вы к этому привыкли, то есть к поеткам каким-то, каким-то блесткам, угу. к этой ткани роскошной. То есть на это тоже надо какое-то время привыкнуть как бы и чувствовать себя раскованно на вечеринке уже в этом наряде и чувствовать, что какая я королева, как, как мне как хорошо. Ты же свернуть увагу на аксессуары, мабуть. А, естественно, угу. хорошее правильное платье надо дополнить аксессуарами, то есть это могут быть серьги, это могут быть ожерелья, длинные пальцы можно украсить красивые, да, красивыми кольцами, то есть подчеркивать именно свои достоинства, mm -hmm. но ну, для этого надо знать свои достоинства и как бы понимать их. То есть что я хочу подчеркнуть, или у меня декольте красивые, или у меня шея красивая, или длинная, или у меня стройная фигура, которая может быть не такая как бы женственная, но зато у меня длинные красивые стройные ноги, очень красивые запястья, тогда мы это подчеркиваем. А якобы свернуты да, носи плюсы. А браслет. Ну, просто... Браслеты и открываем от одежды вот это самое красивое наше место и показываем. А вот насколько может быть скажем так оголенными мы платья, платье да то ну знаю, желательно там руки... чтобы было что-то одно либо это было декольте либо это был разрез красивый mm -hmm. длинный вот еще не, неуместно вот платье платье а, ну смотрите платья же бывают разные вот mm -hmm. если вы оденете грубый трикотаж mm -hmm. то это будет ну не нарядно какие бы вы аксессуары ни подобрали если вы хотите потирывать окружающих mm -hmm. ну, пожалуйста ваше право то есть надо как бы это понимать Якщо Леді Гага, то взагалі можна в з м'яса мясом. Вдягнути. А мені ще цікаво. Ну це ж епатаж якраз. раз. Да, Добиться, да, да. чего хотим то і робимо. А от щодо штанів, в якам повинна бути дружена. В залежності від фасону, вона може накривати пол туфельки чоловічої, фактично до каблука, може быть, как бы не доходить. Есть, чем более спортивная, тем как бы, длина може варіюватися. Зрозуміло, від, від спортивності залежить чим спортивніший варіант, тим довше, Чи... Ні, ну от, чим тим просто більше варіантів в спортивному стилі, а в классике накривати фактично по каблук. Либо по п'яточки, либо по каблук Чи Я знаю, що шкарп... шкарпетки не повинні бути е, виглядати. чи навпаки. А, Значить, носочки та... должны быть в класіки в цвет ботинок mm -hmm. или в цвет брюк. То есть, mm -hmm. А так как брюки з ботинками у нас примерно похожих тонов, то где-то вот они не должны выбиваться. В спортивном стиле и в ненарядных вариантах сейчас, возможны всякие варианты, красные носки под черные брюки, но это уже больше спорт, это не нарядный. А пояс. Викисиел, суплыб выбору пояс. Аксессуары мужские должны быть дорогими, это очень важно. То есть они не должны быть дешевыми, не должны портить костюм. Потому что аксессуары на костюм можно поднять на новый уровень, а можно как бы все смазать и получить. А оця от бляшка на ремні, Вона повинна як бути чим ближе класики, тим вона донати бути mm -hmm. Mm -hmm. Чим чим ближче до класики, тим скромніше. Тим тоньше часи, тим тоньше, всякі бляшки, тим менше, от, всяких от таких вот украшалок. А акцент на матеріали, на качество пошива, mm -hmm. на дороговизну бренда і так Ой, далее. слухайте. в Мене таке питання. О, от воно мене мучило. Краватка. Uh, да? Какая она нам должна быть? Uh, Широкая, узкая и... Если у вас залежит. тонкая кость, вы оденете широкий галстук, это будет смотреться нелепо. Если у вас э, широкая кость, и вы оденете очень тоненький галстук, это тоже будет смотреться непропорционально. То есть галстук должен пропорционально подобран быть под вашу фигуру. И также лацканы пиджака тоже должны соответствовать вашей фигуре. То есть они не должны э, казаться слишком большими или слишком узкими. Потому что вы получите тогда обратный эффект. Если вы хотите выглядеть крупнее, оденете э, широкие галстуки, широкие лацканы, вы будете смотреться, как мышка в сумке. Mm -hmm. А, а уз узор на тему? На галстуку угу. а, Діти, на кроваті, який має повинен бути. а Це повин, ну, можуть бути там такі лінії, такі лінії, чи краще якісь. Опять же, чим строже дрес-код, чим ближче класіки, тим менше рисунків. Позволительно тільки гладкий галстук, чи полосочка. Чим далі від класики, ближче к спорту, тим більше варіантів рісунків э, залежно и... від того, як подобається. Да. Угу. Зрозуміло, ну набралися корисних порад, набралися а, таких собі а, правил, як а, виглядати гарно на а, в якомусь. важливому, да, на каких-то урочистостях. Есть еще очень mm -hmm. торжественный, интересный вариант для девушки. Это э, мы у вас перетянули, Смокинг. Девушка в смокинге смотрится всегда очень красиво, очень ярко. Если мы подчеркиваем женственной прической, хорошим макияжем, блузкой, шелковой с какими-то кружевами, это смотрится на контрасте еще более интересно. Мне это -то мы не всегда очень И девушки мы... всегда являются как бы гвоздем вот uh -huh. этой вечеринки, то есть их невозможно не заметить и обязательно высокие все каблуки. Сухне, а ты такая. Да, <свокинга> да, обязательно высокие <свокинга> каблуки <свокинга> и женственные вот эти вот моменты, все это очень красиво mm -hmm. можно <свокинга> добавить. Дякую вам, Александр, насправді дізналися дуже багато и уже нам час переходити до наступної рубрики.